Этот год станет для руководителей предприятий региона настоящей проверкой на прочность. До конца декабря в организациях должны провести специальную оценку условий труда. Понятно, что нерадивые работодатели будут заинтересованы в том, чтобы максимально упростить саму процедуру, да и результаты сделать удобными для себя. Ведь именно от условий труда зависят все дополнительные выплаты и льготы для сотрудников. На территории республики у нас 9 организаций, которые могут проводить специальную оценку условий труда. В отношении них, если они нарушают порядок проведения специальной оценки условий труда, также применяются меры административного воздействия и ходатайствуем перед Министерством труда о снятии из числа аккредитованных организаций. С удвоенной силой инспекторы труда будут работать и по профилактике производственного травматизма. В 2017-м в Коми расследовали 84 несчастных случая, 14 со смертельным исходом. Чаще всего ЧП происходили в Усинске, Ухте и Сосногорске. Травматизм у нас остался на уровне 2016 года. Небольшое снижение, там 13%, но тем не менее. Значит, немножечко изменилась структура несчастных случаев, а именно увеличение пошло именно групповых несчастных случаев, но это за счет, конечно, ДТП. От жителей Коми в трудинспекцию поступило почти 4000 заявлений. Люди обращались на горячую линию, личные приемы и даже через портал госуслуг. Основные сейчас вопросы, которые возникают у работников, это, конечно, сокращение, то есть порядок, тот, который работодатель должен соблюдать при сокращении. Очень часто очень много вопросов по задержке выплаты заработной платы, к сожалению. Но и неформальная занятость, она стоит, конечно, на первом месте. То есть очень часто работники обращаются по вопросу, что с ними вообще не оформили никак трудовые отношения. Все эти вопросы в 2018-м все так же будут в приоритете региональной трудовой инспекции. К внеплановым проверкам здесь готовы. Константин Куратов, Виктория Палкина, Дмитрий Ведерников, телеканал Юрган.